Итак, сегодня 15 января, и как видно, уже зашпатлевано практически все. Тут углы не подсохли, и за радиаторами тоже в процессе. Перед наклейкой обои будут заштукатурено, зашпатлевано и наклеены обои. Дальше разложил плитку. Плитки хватает. Получается вот что-то вроде такого. Завтра все подрежу и планирую наклеить. Вот, собственно, все. На сегодня работа закончена.